Они будут э, точечно бить. То есть это не такое, как раньше был блокаут, а точечно по городам. А касательно очень светла, конечно, но это на локации смотреть нужно, потому что... Ну, смотри, по Чернигову хотели трое суток, Чернигов без света сидел. В Киеве, образно говоря, все хорошо было со светом, да? То есть они эти локации будут убирать и точечно бить. Как -то. Не будет такого, как вот, был блокаут в прошлом год назад. Все полностью на выключили. Нет, такого нет другая тактика там. Мы это предсказание давали еще с две недели до того, как они это сказали. То есть там уже падало тогда, что может быть какая-то история связана с тем, что будут предлагать закрыть небо. Единственное, что падало юг, потому что падал туз червовый, и Киев туз крестовый. То есть это точно будет. Киев точно в списке есть. Но сейчас я понимаю, что, скорее всего, ну да, ней запад. Понятно, что к ним там ракеты, где-то они закроют. И Киев тоже будет в списке, потому что запад, соответственно, близко к ним. А Киев это просто центр принятия решений. Понятно, что они его закроют. Ну, карта угу. хорошая. Я в это сама пока не верю, конечно, но карты обнадеживаются. Правда. А в итоге дальше, после этого, тут червовый юг падает. Типа они как-то будут его да. Ну, шестерка падает, но опять-таки шестерка с тузом прикован. Просто Запорожье тоже югом считается, насколько я знаю. Поэтому ну, ты, они ты, уже... Ты, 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 да, но они уже как бы идут. То есть, да, ни для кого не секрет, что они хотят заплатить. И, ну, и так понятно. Там же флот стоит у них, конечно. Пока восьмерка падает. Восьмерка — это разговор, это не действия. Ну, там по, по, этой по станции десятка пиповая падает. Как бы, ну, такая да, станция в таком состоянии плохом. Вот. Следующая карта негативная, то есть уже идет. Да на грани она. Касательно сценария сильный. Но, если только этого не хватало, то не мы тут Я такого сейчас не вижу здесь. Касательно прошлого проигралось четко все полностью. И по прилеты по Петропавловской, Борчаговке, и Танхаусу, и все это уже прилетело. Единственное, что я выставляла в своей группе, я вчера посмотрела, когда баллистика лететь должна, там выпало третье число. То это пятница на субботу, я так понимаю. Вот там. Но я пока не смотрела ни локации, ничего. И не забываем о том, что у 7 октября у Путина день рождения. Соответственно, я думаю, что Путин, скорее всего, 7 числа. посмотрим, посмотрим насчет Киева. Там Нет. по 7 числу выпало, что он хочет обстрелять Запад. Западную Украину еще поздравить, типа. Ну, девятка пиковая падает. Я тебе так скажу. Сказать, что она прям сильно вплыне Максимально на нас нет, тут не выпало. Девятка пиковая падает. Плынет, да, негативно, но тут, слава богам, не выпало. Просто девятки нападали, девятки это жилые районы, но я думаю, все-таки, знаешь, оно, оно уже и так прилетает по жилым районам, белгороде и так далее. Понятно, почему карты так падают. И не забываем о том, что всякие объекты находятся в жилых районах тоже. Да, правильно, поэтому... Я так понимаю, что у нас цели как бы стратегические объекты, но прилетать будет по-разному. Касательно Днепра у нас сбылось по башне с часами, это все понятно уже. Я сегодня просто на эфире перед тобой говорила о том, что мы э, запоминаем сон, который был перед этим, про отель. Э, ну, люди понимают, они просто со мной с эфира на эфир ходят, они понимают, о чем я говорю. Да, десятка пиковая, конечно, по сейчас не очень, э, ракеты. Я просто не знаю, как потом эти ракеты называются. Там же разные ракеты есть: баллистика, то зомбиковым падает, десятка пиковая, тех, кто на запускают. И у них там, и у них там куча ракет же, еще вот этих всяких, которые они стреляют, как оно называется? Как они называют эти ракеты? Ну, типа вот такого что-то, которое летит вот э, не с тушек, не с самолета и не и не баллистика. То есть вот эти вот ближайшие ракеты. Десятка пиковая падает. Потом, смотри. Э, Спальные районы и центр Днепра. Тут червовый ладно, вот, это центр. Нет, стоп, секундочку. Южная часть Днепра. Южная часть Днепра, спальные районы. девятку голова а здесь а падает. Южная часть Днепра, спальные районы, да. Смотри, санкции. Я тебе так скажу, мы когда смотрели вопрос подобный, шестерка приковая снова падает. Когда падает шестерка приковая, я понимала, что это дальняя дорога, да? То есть, скорее всего, либо это будет немножко позже, то реально из-за денег, поняла? Либо санкции рассчитаны типа на то, что шестерка приковая проигралась так, что... Э, пускай сейчас минимально, да, их там как-то триггерит, все это задевает, но в дальнейшем это будут такие санкции, типа, которые будут не знаю, на столетие вперед, поняла для них, не сказано, что Путин помрет, уже там это, поменяется власть, уже все, как бы, и мы помрем тоже там через сто лет, да. Но при этом санкции будут работать. Как-то длительно, поняла, долго. Они какую-то стратегию обрабатывают сейчас. Я не знаю, что они там делают, что все это с десятками новых. В итоге оно проиграется все равно. Как бы Россия сейчас не думала, типа, что санкции не работают, все равно. Ну, смотри, почему? Я думаю, что это будет, но это то, что все Пиковая падает, это типа пока про кордонья там. То есть это не центр, центр прямо, а какое-то про вот как там Пурская, Белгородская и так далее. Mm Куда -hmm. мы гадим, туда и будем. Десятка пиковая. Ну, ракетами мол, можно стрелять, не дронами, ракетами какими -то. Да. Может быть такое. Ну, девятка пиковая, четверка пиковая, восьмерка пиковая. Пустые разговоры, восьмерка пиковая, тут и валет пиковый это просто раскачивают, наверное, людей раскачивают. Девятка пятовая здесь падает. Раскачивают людей. Ну, у них другого Десятка вот падает, восьмерка. Ну, это пустые разговоры. Все равно, типа, видишь, девятка пятовая падает. Все равно Китай, я не знаю, я не считаю прям Китай каким-то таким масштабным для России сейчас союзником. Китай свое. Им, им, им деньги нужны. То есть им деньги, территории нужны и так далее. То есть не война нужна с Украиной, а именно деньги, территории России и подвязки, да, десятки просто выпали, они же подвязаны бизнесом и так далее. Китай деньги дует, все. Дальше прям Китай там сильно Россию любит, но всегда пикопады. Нет. Нет. Ну, опять, пикового но... Пикового это карта пустоты в данном случае. Эээ, ничего нового, абсолютно. Вообще ничего нового. Про мобилизацию, думаю, что будет. Про войну будет у пол восьмерка, разговоры военные, но в итоге еще реакция наша на это все говно. Ничего нового вообще. Я еще на неделю посмотрю, но я считаю, что ничего нового. Да, бубновая десятка выпала, да. Я считаю, что десятка крестовая с пиковым вольтом. Ну, мы можем им разрушить нормально там складов, стратегических объектов и так далее. Да, то есть и туз перевернутый падает вниз, типа это полная чаша, она вниз падает. Ну, понятно, запасы, их, короче, поняла, и, и испортить. Ракеты и всего остального, конечно, да. Позитивно падает, конечно, то есть карты уже как воспринимают, знаешь, типа, туда будет ответ, конечно, но, по крайней мере, мы им там поразрушаем по запасы